Перуанские шаманы на предновогоднем ритуале предсказали 3 мировых тенденции в 2026 году. Первое – это бегство президента Венесуэлы Мадуро. Второе – это болезнь Дональда Трампа. И третье – это окончание войны между Россией и Украиной, то есть окончание СВО. И, как вы уже знаете, первое, пускай и не самостоятельно, но, тем не менее, с помощью США уже сбылось. И, естественно, сторонники, когда и в «Экспрессе» одно из 3 зашло, уже с уверенностью говорят, что и остальные 2 предсказания будут исполнены в 2026 году. Не знаю, что там за болезнь Трампа, походу надо посмотреть запись предновогодних предсказаний перуанских шаманов. Ну а война пускай заканчивается. Люди должны жить в мире, особенно русские люди. Вот. Быть добру.